Привет, ребята! Сегодня я первый видео записываю с голосом. Извините, что это очень короткое видео, потому что я тут помогаю кошке. Я приехал к бабушке в деревню, тут киске помогаю. Я сейчас очень буду рад, если вы подпишитесь на канал, потому что у нас реально очень мало подписчиков. Ой, это что такое? Ладно, вот тут наша киска игривая. Игривая кися у нас. Ладно, короче. Вот, видите, это кошка. Да, сейчас приедет такси просто. Как бы сказать-то просто я приехал к маме, да. Ой, на 2 месяца. Куда наша Китя пошла? Смотришь. Ладно, давайте зайдем в сам подъезд, потому что, я серьезно, извините, что это очень короткое видео. Ой, там уже уходит. Ладно, всем спасибо и, кстати, помогайте всем кошкам, собачкам, которые попали в беду. Всем пока-пока.